Знаменательный день. Все, Форд собран, я на нем прокатился. Хозяин приехал забирать. Ну, чё ты там? Едем на дорогу кататься. Погодите, ну чё, где-то порядка мы сейчас идем по скаду. Брали подъемы, брали, на обгон. Сейчас вот против ветра идем и просто отзыв владельца, что он скажет нам. Я доволен. Все хорошо. Тяга отличная. Разгон в горку стабильный, хороший. Посмотрим дальше, как подкатка пройдет. Он стесняется говорить. Я свое мнение скажу. Я справа. Вот. Я своей пятой точкой ощущаю. Чувствую, мотор работает нормально, мягко. На разгон дымности нет. У него еще сейчас там выхлопная старая стоит. Мы ее поставили, заменили. Вот, там дым выходил. Сейчас все при разгонах бывает, что черненький плюнет и все. Топливную подкорректируем. Вот, а так реально машина просто, ну вот он ее уже и даже до 3000 поднимаем, ничего страшного. Машина в общем где-то часа 4 на оборотах отработала, у нас груза нету, мы просто едем. Вон у нас впереди всякие фуры, тачки, а мы вот такая у нас скорость. Плюс спидометр врет где-то плюс 5-6 километров. Редуктор у нас база 6 шпилек, редуктор 4,63, самый скоростной для этой базы. Вот, и ну что можем сказать, как бы все, старичок побежал. Скажи свое мнение, ты вообще когда-нибудь так ездил на фордах? Нет. На стариках вот именно? Вот нет, на таких так не ездил. Никогда, да? Никогда. Сейчас ощущение, что теперь могу на подъемы идти, обходы не просчитывать. Все нормально. На педали стоишь, что с педалью? Педали чуть-чуть и все, и она пошла сразу. А наша фирменная газулька вообще мягкость? Мягкость отлично. Мне нравится. Скажи, я ее не чувствую. Ну, что я не чувствую. Что ты мямлишь? Скажи людям правду. Все хорошо. 1000 километров можешь не отпускать педали ехать? Конечно. А раньше 150 километров, бля, да? Да, и нога затекала, да. Ну все, он потом нам снимет видео. Вернее, как, он сейчас пару тысяч поездит. Вот, через пару тысяч замена масла, повторная регулировка клапанов. Вот, пускай, делает обкатку. Но сейчас реально машина едет. Все. Тут. Тот, кто платит, тот и катит, скажем так. Тот, кто рискует, тот и ездит на таких фордах. Тот, кто жалеет деньги на такую машину, на ремонт, вообще человек знает, что это за машина, сколько она ему заработала, еще заработает, он вложился, он рискнул, а мы постарались для него по максимуму сделать. Тут перелопачено все. Тут остался нетронутый только кузов, кардан и задний мост с тормозами. Все остальное, электрика, тут передок, все, даже здесь прошприцевали ему также такие же Zenpart шаровые, рейка после ремонта, ну, человек вложился, человек на нем будет ездить и Фордик ему отплатит. Все, в следующий раз нам уже клиент все сам расскажет. Всем пока.